История пысанки, крашенки в украинском фольклоре занимает особое место, и это связано уже с тесно переплевшимися народными и религиозными традициями. В Килийском районном доме культуры работы народных умельцев в течение недели вызывали восторг и восхищение зрителей. Еще бы такое разнообразие конкурсных работ народного творчества не часто встретишь на районном уровне. 2 мая 2016 года в районном доме культуры состоялось торжественное открытие фестиваля пысанок «Великодний дзвоны». Все посетители выставки имели уникальную возможность увидеть писанки от мастеров района, предметы изобразительного и декоративно-прикладного искусства на пасхальную тематику и праздничные оформленные пасхальные корзины с рецептами приготовления Пасхи. А 5 мая состоялась церемония награждения ее участников. Как заметила начальник отдела культуры Лидия Федоровна Апарина, перед коллегией судей стояла очень нелегкая работа, поскольку в фестивале участвовали 40 индивидуальных и 19 коллективных работ. Я считаю, что такие фестивали обязательно нужно проводить. Таким образом, мы возрождаем наш бессарабскую культуру, культуру всех народов, которые населяют наш национальный край. И, конечно же, мы должны в первую очередь приложить все усилия для возрождения нашей национальной украинской культуры, которая богата своим разноплановостью, своими разными жанрами. Это культура, это искусство, наше наследие, и мы должны его возрождать, мы должны наше искусство пропагандировать и таким образом воспитывать у юных граждан Украины ту безмерную любовь и гордость за свою национальную культуру. В номинации «Пысанка від получила Воскресная школа Свято-Дмитриевского храма. В номинации «Народный кошек» победителей оказалось несколько. Это районная детская библиотека, дом культуры села Шевченкова, дом культуры села Лиски и Приозерное, детская музыкальная школа Шевченковская филия, Валерия Левенцова, Любовь Машлевская, Галина Максименко, Виктория Мельниченко, городской дом культуры номер два, дома культуры села Червоный Яр и села Фурм. В номинации Великодние везерунки третье место получили Марина Капуза, Анна Кутас, Анна Дрибноход, Анна Шикерлийская, Анастасия Лебедка и Юлия Комарова. Почетное второе место заняла Диана Бабенко. А первое место разделили между собой два участника Ольга Драгой и Артем Николенко. Также за активное содействие возрождению, развитию и популяризации народного традиционного искусства Придунавья грамотами наградили Килийский районный дом детского и юношеского творчества, дома культуры села Десантная, Новоселовка, Старые Трояны, дом культуры города Вилково, а также дома культуры сел Васильевка, Дмитриевка и села Десантная. Как отметили организаторы, фестиваль «Волокотни дзвоны» будет проводиться ежегодно, и все желающие могут принять активное участие в нем.